В Москве выпал свежий снег. И вот те же три богатыря, Скотч, Яшка и Учик, и карусель детская. Эффектно смотрятся черные коты на белом-белом свежем снеге. Снег еще и сейчас падает. Посмотрим, что будет вот сейчас. Это для них не новая игрушка, но тем не менее интересного. Да. Не как в первый раз, когда я для них крутанул. Вон даже веточка та же осталась, которую они вытащили из-под карусели. Вон Скотч один. Учик где-то там далеко, вон осваивает горы. Яшка не со снегом свежим играет. Не, уже сейчас все, уже не тот интерес к карусели. А, нет, Скотч еще проходит мимо и какую-то видел цель. А цель это мой кот, Учик. Сейчас Скотч чувствует набирающую силу, он уже больше их всех, хотя моложе их всех, и потихоньку задирает дома. Но на улице охотник. Опа! Все. Новый снег, это шикарно. Котовские игры. О, еще одна кошка пришла. Киска. О, преодолевает. Не преодолел гору. Скотч, охотник, нападает. Все. И это игра. Ну, коты, я домой, вы здесь веселитесь. Вон Скотч в горах. В горах снега. Горно-снежный охотник. Ну, пересекаешь и что будет? Чувствуешь добычу, сейчас он нападет. Замер. И кошка замерла. Его чувствует. О, пошел. Все, побежали. Ну все, пока на сегодня.